Ну вот, долго не выжидая, практически 20 градусов на солнце с утра. Солнышко припекает хорошо. Да, еще был вопрос, как далеко Гагра сама. До Гагры 10 минут. Все, что находится от границы до Пицунды, это называется курорт Гагра, в том числе и мы так называемся. Вот, дальше курорт Пицунда. До Олимпийского парка также ехать до границы 10 минут. Границу перейти, сейчас переходится она очень быстро. И там уже начинается сразу Сириус, Олимпийский парк. Так что очень близко все.